сегодня мы получили инструментарий, благотворительная такая помощь, отличного качества. И самое главное, что он новый. В предыдущие годы из-за скудного финансирования медицины, к сожалению, мы не имели возможности это все приобрести. Оно было, но стоимость сейчас медицинских инструментов очень высокая. У нас был инструментарий, кстати говоря, некоторые инструменты были они есть, кстати, и работают. По Америка во время э, войны, после войны, вернее, по ленд-лизу поставлены были нам. Такие инструменты есть и работаем ими, в принципе, отменного качества. Вот. Но, как говорится, новое есть новое, и особенно когда оно хорошего качества. Благодарность Полевому Сергеевичу, который через миссию «Добрый самарянин» оказали нам помощь. Спасибо вам большое. Спасибо. Насколько оценивается этот приблизительно сколько стоимость вот. Возьмем, допустим, вот такой зажим. Не специалист, допустим, скажет. Не на что его на него смотреть. А его стоимость, качество разное, от 150 до 350 гривен. А на операцию таких зажимов надо ну, допустим, возьмем пендектомия. Таких зажимов в Донборе должно быть 6-8 штук. Это только таких зажимов. А есть другие зажимы и другие инструменты. Ну, целый набор. В принципе, вот это для операций, для больших и рассчитано все. И как для пиндектомии, к примеру, и другим. И ампутации здесь можно делать конечности. В принципе, инструмент отменного качества. Вот эта пила, которая перепиливает кости. Но стоит в десятки раз дороже, чем этот зажим. То есть этот в том, это дорогостоящее. Одно второе, оно же не на один день, это не одноразовое. Этим инструментом, если нормально им пользоваться, бережно хранить и работать им, его на десяток лет это хватит не меньше, не меньше. А это хорошо. Ленина, да, в больнице Ленина, хирургическое отделение номер один. Конечно, нужно. Я вот проезжаю, много депутаты проезжали, и бывшие, и нынешние. Всем заказывал операционные столы. Они у нас допотопные. Еще в 1956 году Сталинградским станкостроительным заводом выпущены. А взять даже то, такой момент, что пациент весом 150 килограмм. Его надо со стола переложить на каталку. Вот представьте, девчата, врачи это все вместе перекладывают этого пациента. А столы есть такие, что не надо эти усилия делать. Это есть, к сожалению, так. И вот, вот эта необходимость у нас очень сильная в этом оборудование. Ну, это такое самое кричащее. Там я не говорю, что надо расходные материалы определенные и так далее, и так далее, которые в настоящее время как бы много гуманитарной помощи в город поступало, хоть ее и частично ополченцы забрали с собой, но часть и осталась. И мы все это для людей, в принципе, пользуем. Но это же хорошее когда-то кончится.